Ну, сейчас Вот Я а, да еще в бизнес пою, однако да, самое мажорный, он пою творчественный, самый черты а, города. У меня две дочери, они погодки у меня, когда старшая пошла в первый класс, пока там бабушки бантики вадили, формочки, там карандашик мама там светилась. Я взял гитару и написал песню. И вот, конечно, больно, что вот 1 сентября, у меня здесь на родине нет 1 сентября, не было. Перенесли сначала эти бараны на 15 хотели сделать, сейчас перенесли на 1 октября, не знаю, как, что будет, пока нету. Дети в школу не пошли, на там было. Впервые за сколько-то лет на При немцах в Киеве работали школы, в 42 43 году. Нет, я это точно знаю, он, похоже, знакомый здесь, на Подоле, кстати, учился в школе, при нем преподаватели те же были, украинскую мову вот. Ну, а песня такая вот легкая, мажорная, называется «Первая Двашка. наших бантах зима мама аккуратно Слепую заплела Бабуля форму шила И гладила сама а Курнулся я, девчонка, шагай в первый класс Курнулся я, девчонка, шагай в первый класс Учителя, улыбка, серебряный звонок Зовут всех первоклассников на первых урок Дедуля улыбнулся и вмиг помог Эту красоту И сушки, и и зуба нет во рту Вы только посмотрите Светами в ранний час Фурно девчонка Шагает в первый класс Курносая девчонка Шагает в первый класс промчатся очень быстро Школьные года Но этот день осенний Запомнит навсегда Курносая за девчонка и вся ее родня Счастливее на свете Мы не отыщем дня Только посмотрите на эту красоту Веснушки, конопушки И зуба нет во рту Вы Только посмотрите с цветами брони сейчас Курносая девчонка шагает первый класс Курносая девчонка шагает в бед.